радио переключил? Поймать машину вообще не видно. Машин метров 100, да, наверное? От нас. Примерно, да. И не видно вообще машин даже метет. В таких случаях лучше не обгонять. Встречку не видишь, ничего не видно. Так машина появляется как ниоткуда. Не видно. Не видно ни спереди, ни сзади. Я задние туманки включил, чтобы меня видели. Ой-ой-ой. Ничего не видать. Такие вот моменты на поворот. Не надо.